В ніжно-персиковому кольорі на стінах та білосніжною стелею. Саме так вже незабаром буде виглядати один з підземних переходів біля парку імені Горького. Зараз над цим працюють співробітники профільного міського КП. Оновлення переходу було відносно недавно, кажуть на підприємстві, на минулий день міста. Проте обнова не простояла і тижня. На стінах стали з'являтися різні графіті, що повністю звели нанівець всю роботу комунальників. Подібні випадки по місту, на жаль, додають в КП, не поодинокі. Станции, которые больше всего у нас страдают, это архитектора Бекетова, ботанический сад, научная и 23 августа, то есть центр, где собирается молодежь и рисует. Конечно, хочется к ним обратиться, чтобы они ценили труд, ценили средства, которые тратятся коммунальным предприятиям для устранения потом этих всех граффити, и все было в городе красиво, конечно, вид был красивый. И, конечно, воровство светильников происходит. Помимо этого, вот с субботы на воскресенье разбили павильон, перед этим замазали черной краской видео на камеру видеонаблюдения и разбили большой павильон на академика Павлова. То есть это постоянно у нас большая постоянная проблема, что вот вандалы, как их назвать. Протягом 2 місяців підприємством планується довести освітлення до 100% у всіх 59 підвуличних переходах, додають в КП. Для цього придбали понад 2,5 тисячі енергозберігаючих ламп, щоб покращити освітлення у всіх підземних переходах. Також комунальники там наведуть і чистоту. По поручению Игоря Терехова мы провели инвентаризацию всех пешеходных переходов, которые находятся на балансе коммунального предприятия «Подземный город». Определили самые проблемные и приступили к работам по улучшению их внешнего вида. Следующее у нас проводится полная замена всех ламп на станциях ЭТЗ «Индустриальная». Там 50% ламп не работало, то есть проводится по восстановлению освещения. Следующий этап у нас станция «Холодная гора» тоже будет приводиться в порядок. Подземный переход возле универмага Харьков «Хэмс» тоже у нас там в ужасном состоянии, тоже полностью разрисован, будем приводить. «Холодная гора», «Героев труда». Это вот в ближайшее время «Индустриальная», ХТЗ, это станции, которые в самом плохом состоянии находятся. Мы будем их приводить в порядок. Ігор Безкровний та Віктор Ноздрачов. Харківські «Известия».